не слова Наша страна переживает сейчас очень тяжелые времена. Я надеюсь, что с сегодняшнего дня понятие День независимости для каждого из нас изменится, потому что Именно сейчас, в эти трудные минуты, каждый из нас понимает, что такое независимость на самом деле, что значит за нее бороться. И в первую очередь независимость ⁇ это ответственность за свои мысли, за свои слова и особенно за свои действия. Цей захід спрямованный на э, объединение людей, на объединение громады Міста мы должны показать, что мы едины, едины в стоимости свободы, это нашей державы. Єдине, мы повинні показати, що мы можем злагоджено на благо Чернигов. Сегодня своими действиями мы поддерживаем независимость нашей страны. Мы поддерживаем действия наших ребят, которые воюют в АТО. Мы поддерживаем тех, кто трудится, мы поддерживаем тех, кто занимается культурой, тех, кто поет песни, тех, кто танцует, тех, кто делает нашу жизнь лучше. И каждый из нас должен этим заниматься, и тогда наша жизнь действительно будет становиться лучше.